Угадай свой мотоцикл. Ты подножку загнул. Какую? Ту. Нет. Эту? Нет. Эту? Ты засунул ключик. Это бак. Это замочная скважина вот эта вот, которая заправлять. Резина задняя. Зеркала складывать. Ты мне круиз-контроль мучаешь? Ну-ка, в руки. Нет. Стартер. Зажигание. Это крыло. Вилка. Викшифтер. Подножка. Задний диск тормозной. Тормоз. Хвост. О, боже мой.